Я говорит Дух Святого Бога. Подготовьтесь для укрепления. Наступает новые дни, наступают новые времена. Я хочу освежать свою церковь. Свежей силой с неба. Свежим помазанием. Свежим укреплением. Свежей крепостью с моей троны. Я хочу прикасаться к тем, кого я люблю. Я хочу явить себя могущественно. Я хочу проявить свою славу. Я хочу показать свои места. Я хочу освежать свою церковь. Хочу очищать. Хочу обновлять. Вас в силе, чтобы вы могли подняться как крылья. Чтобы вы могли летать как орла. Я это делаю. Я делаю что-то новое. Я делаю что-то по-другому. Я выбираю себя народа. Народа, который не будет бояться того, к чему они будут прикасаться. Народа, который будет полна дерзновения и смелости от Бога. Народа, который будет идти против горы. Который будет двигать эти горы. Народы, которые будут приказывать обстоятельствам повиноваться. Народы, которые будут осуществлять мою волю, несмотря на последствия. Народы, которые будут бояться от Бога больше, чем человека. Народы, которые будут двигать в силе всемогущего Бога их. Народы, которые понесет мое имя. Народы. Так говорит Дух Святого Бога. Аллилуйя. Аллилуйя. Давайте будем поклоняться Господу, будем петь эту песню, которую вы играли только что. Читал прошлой неделе, просто не здесь, но в Беларусь. И Бог мне сказал, считай это в своей церкви. Аллилуйя. Слава, слава живому Богу. Я сказал, когда во время проповеди, во время молитвы, что у кого-то здесь болеет коленостоп. Это было левой ноги, которую я сказал. Но Бог мне говорит сейчас, что есть еще другой человек, который болеет коленостоп правой ноги. Если это вы до конца проповеди верите, что Господь прикоснется к вам, исцелит вас и освободит вас во имя Иисуса. Аминь. Если у вас есть свою Библию, откройте, пожалуйста, первое послание Тимофею. Первое послание Тимофею, 3 глава, 15 стих. Первое послание Тимофею, 3:15. Чтобы, если замедлю, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть церковь Бога Живого. Столб и утверждение веры и истины. Я еще раз читаю. Чтобы ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть церковь Бога Живого. Столб и утверждение истины. Чтобы ты, как верующий, чтобы ты, как пастор, чтобы ты, как учитель, чтобы ты, как ученик, чтобы ты, как служитель, чтобы ты, как член церкви, и чтобы ты, как прихожан церкви, знал, как поступать в Доме Божьем. Ибо это не просто дом, ибо оно есть церковь Бога Живого. Оно есть столб и утверждение истины. И Бог заинтересован, чтобы я и ты, чтобы мы с вами знали, как нам поступать в Доме Божьем. Видите, Бог есть Бог порядка. И Он ожидает от нас определенные поступки в Его доме. Это не просто кинотеатр. Это не просто место, где люди собираются. Но это есть дом, кого? Дом Божий, церковь Бога Живого. Чтобы вы знали. Как поступать. Сможете ли вы сказать сегодня, что я знаю, как поступать в Доме Божьем? А сколько вы уже ходите? Бог строит свою церковь. Чтобы быть частью этой церкви, нам надо знать, как жить там, как находиться там, чтобы нам не обгореться. Поэтому для тех, которые не знают, как поступать в церкви Божьей, я им буду помогать. Я информации. Я им буду помогать находиться или не находиться в церкви Божьей.
Я не вижу, значит, она не вошла сюда. Есть одна женщина, она ходила к нам в церковь. Ее зовут Галина. И она, по-моему, на Москвище ездила. Сейчас на Форде или БМВ или что-нибудь такое. Она ходила к нам больше 1,5 месяца. Вы видите, мы принимаем всех, правда? Но когда мы принимаем всех грешников, мы ожидаем, чтобы все менялись. Не правда ли? Если вы наркоман, мы принимаем вас, мы молимся за вас, Бог исцеляет вас. Но затем вам надо оставаться в свободе. Вам надо оставаться в полной свободе. Эта женщина имеет лукавое сердце и не хочет меняться. Не хочет покоряться Слову Божьему. Но у нас есть Слово Божье тоже, которое говорит нам, что нам делать с такими людьми. Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам 5 главу. 1 Коринфянам 5, 8 стиха. Библия здесь говорит, и слушайте, пожалуйста. Вы знаете, о ком я говорю? Не знаете, да? Ну, кто-нибудь может знать, он любит ходить за нашим братом Сергеем, а не работал вместе в принципе. Но, если вы догадываетесь, о чем я. 8 стиха. Поэтому станем праздновать не за старую закваской, не закваской порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины. Заметьте себе слово чистоты и истины. И заметьте себе, что я уже сначала считал, что церковь Бога есть столпы и утверждение истины. Теперь давайте будем читать дальше. 9 стих. Я писал вам послание не сообщаться, вы здесь, не сообщаться с блудниками. Впрочем, не вообще с блудниками мира этого, или лихохимцами, или хищниками, или идолослужителями. Ибо иначе надлежало бы вам выйти из мира этого. Но я писал вам, не сообщаться с тем, вы здесь? Бог говорит, я не пишу вам, чтобы вы не сообщались с грешниками миром. Вы должны сообщаться с ними, чтобы спасать их. Но вы не должны сообщаться, 11 стиха. Но я писал вам, не сообщаться с тем, кто называясь братом, вы здесь? Вы не должны сообщаться ни с людьми. Видите, есть многие верующие, которые говорят, я не буду общаться с моей мамой или с моей папой. Они говорят, почему? Потому что они не верующие. Это они библейские. Бог нас не призывает удаляться от наших родственников неверующих. Они неверующие, но мы общаемся с ними, чтобы они стали верующими. Но давайте посмотрим, с кем нам нельзя общаться. С 11 стиха. Но я писал вам, не сообщаться с тем. Сообщаться, это значит не иметь собрание с этими людьми. Не здесь? Но не иметь собрание с ними. Не сообщаться с тем, кто называясь братом. Не здесь? Называя себя братом, остается блудником. Или лихохимцем. Или идолослужителем. Или злоречивым. Или пьяницей. Или ищником. С таким даже и не есть место. Ибо что мне судить и внешне, и не внутренне вы судите. Внешне же судит Бог. Итак, 13 стих. Итак, извергните развращенного из среди вас. У меня нет выбора. Бог говорит. Итак, извергните развращенного из среди вас. Я думаю, я хочу верить. So все, кто приходит в церковь, он приходит с искренним сердцем, чтобы познать Бога, правда? Если это у вас сердце, вы познаете его. Но если человек приходит в Бога с другой мыслью, к сожалению, Библия говорит, чтобы мы извергли таких из среди нас. Аллилуйя. Поэтому я исключаю эту женщину из нашей церкви. И я ей сказал об этом. И знаете, что она делала?
Ada, dala moi telefone, kakumuta mayor. Milisi. I mayor nezvone. Kako je prava vi imete iskušit Galinu Nikolaevna Ligadije. I crkvi. Nego mlade, vote dajoš. Ja говорю, что за вопрос. Он говорит, вы не поняли, да? Я говорю, нет, наоборот. Я очень хорошо понял. Но я вас спрашивал, что за вопрос? Он говорит, какое право вы имеете? Я говорю, если ты хочешь знать, какое право я имею, потому что ты милиция или майор, тогда у меня нет с тобой разговора. Он говорит, нет, я хочу знать, как верующий. Я говорю, хорошо. А я ему объяснил. Он говорит, но если она хочет ходить, я говорю, что пускай ходит в другую церковь. Я говорю, нет, именно в вашу церковь. Насильно ли, что ли? Я говорю, если вы не разрешите ее, мы закроем вашу церковь. Человек не понимает. Что церковь это не здание. Аминь. Ты можешь закрыть кинотеатр, но церковь будет укрепляться больше и больше. Именно. Шабабарикете боко сокото доя. Аллилуйя, аллилуйя. Я читаю Библию. Наверное, вы тоже. Я читал мою Библию, что во время гонения, то церковь очищается, потому что не утвержденные, не искренние, фальшивые, они упадут в это время. Но устоит те, которые знают Бога своего. И Бог, они не просто устоят. Библия говорит, те, которые знают Бога своего, будут усиливаться, и будут действовать. Я видел это в Деянии апостолов, что церковь созидалась во время гонения. Не просто созидалась. Церковь укрепилась и больше знамения и чудеса. Была сделана именно во время гонения, чем в другие времена. Считайте Деяния апостолов. Начните читать Деяния, когда вы придете дома, домой. Поэтому я сказал ему, если ты хочешь пойти на это, чтобы закрыть на язык, я говорю, попробуй. Я тебе говорю, иди вперед и попробуй. Ты будешь иметь дело не с человеком, но ты будешь иметь дело с самим Богом. И я бросил трубку на него. Я имею право. Наша сила не в мечтах. Наша сила не в званиях. Наша сила в Бога живом. Библия говорит, если Бог за вас, то против вас. Я принимаю любой вызов от человека, потому что я знаю, что это не на меня. Есть человек, который меня поставил. Есть Бог, который меня поставил. Библия говорит Савлу, как он стал Павлу, что ты не можешь идти против врага. Ты не можешь идти против врага. Ты не можешь пойти против врага. Ты не можешь никак пойти против Бога. Ты себя просто погубишь. И эта церковь будет двигаться. Мы собираемся спасать Украину. Мы не собираемся закрыться. Мы собираемся захватить мир для Иисуса. И мы это делаем без страха. Во имя Иисуса. Не смущайтесь. Почему я вам это говорю? Потому что если придет к вам эта женщина или кто-то, они начнут говорить всякие слова в вашей церкви, то вы знаете, в чем дело, хорошо? Ничего страшного. Мы не можем, она пришла, даже мне предлагала, что я планирую делать многого для церкви, и у меня, бизнесмены приехали из Германии и так далее. Я говорю, нет. That's why we try to do it. Нет. Я не хочу. Мы не продаемся. Это не рынок. Мы не даем и не берем взятки. Мы спасаем людей.
не политики, не спасаем душ. Аллилуйя. Но не поэтому вообще-то я еще проповедовал об этом. Бог уже мне говорил раньше. Серьезно. Я не знал, что эта ситуация будет. Я приехал в понедельник, а Бог мне уже говорил проповедовать об этом уже в воскресенье, когда я в Киеве был. А в Минске был. Поэтому давайте будем смотреть Слово Божие. Мы должны знать, как нам следует поступать в Доме Живого Бога. Это не просто клуб для любителей. Это не просто клуб добровольцев. Мы идем на небо. Мы идем на небо. Когда Иисус взялся, Он говорил, верьте в Бога и верьте в меня также. Я иду к Отцу моему небесному, чтобы приготовить вам место. Чтобы там, где я буду, чтобы там вы были также. Я пойду подготовить вам место. Иисус пошел подготовить меня и вам место на небо. Мы уже отвергли ад. Мы уже сказали нет аду. Мы идем на небо. И поэтому церковь — это та часть мира, которая не осквернена от зла. Неоскверненная часть мира называется церковь. Я понимаю, что есть некоторые вещи, которые мы называем церковью, которые вообще не есть церковь. Это просто есть здание. Но есть церковь. Это люди, которые имеют дух живого Бога, которые есть печать Духа Святого. Аминь. Давайте откроем Галатам, 5 главу. Это апостол Коринфянам. Галатам 5, будем читать с 24 по 26 стихи. И я назвал свою тему, я назвал свою проповедь, те, которые Христови. Те, которые Христови. Христови, как нам знать их и кто они такие? 24 по 26. Галатам 5. Но, те, которые Христови. Но, в этом мире есть но. В этом мире есть люди, но есть но. Среди всего людей, которые есть в этом свете, есть одна категория людей, которые Бог знает, на кого Бог смотрит, на кого Иисус Христос смотрит и говорит, эти мои. Есть те, кого мы называем Христови. И Библия говорит, но, не те, которые называют себя христианинами, не те, которые себя называют Христовыми, но те, кого Бог называет христианами. Но, те, которые Христови, распяли плоть. Те, которые Христови, распяли плоть со страстями и похотями. Откуда тебе знать, кто есть Христови? Они распяли плоть со страстями. Если мы живем духом, то по духу и поступать должны. Не будем тщеславиться, друг друга раздражать, друг другу завидовать. Заметьте себе это слово, эту фразу. Но, те, которые Христови, распяли плоть. Распяли плоть со всеми страстями и похотями. Есть многие так называемые христиане сегодня в мире, которые живут как неверующие. Ты не увидишь разницу. Пьет, курит. Прелюбодействует. Все у него есть. А он говорит, я христианин, с детства крещен. И многие из вас, которые здесь в этом зале сегодня, вы такие же. Вы говорите, я всегда верил в Бога. Я с детства верующий. Мой папа такой, мой дедушка такой, мои родители такие. Но бросайте это наконец-то, ну. Вы же сами знаете, что вы себя обманываете. Вы же Бога не знаете. Но есть те, которые Христовы. Среди всего этого развращенного мира, среди всего этого фальша, среди всего этого этой религии, есть те, которые Бог признает своих. Есть те, которые Бог называет Христовые. И это начинается отсюда. Если вы любите Бога, вы не будете ходить в церковь только по праздникам, по Пасхам или по Рождеству. Если вы Христовые, вы будете принадлежать Ему на каждом шагу.
Yes, našu cerkov, ljudi hodia, ni потому что они Христовые, некоторые. Они ходят, чтобы получить избавление или какое-то исцеление. Не поэтому Бог создал церковь. Бог создал церковь, чтобы приготовить людей, которые пойдут побить вместе со Христом раз и навсегда, чтобы мы всегда вечно были с Ним там на небе. То, что Бог исцеляет здесь, то, что Бог освобождает здесь, то, что Бог дает мир, покой здесь, то, что Бог исцеляет людей здесь. Вы здесь? Слушайте сюда, пожалуйста. То, что Бог исцеляет, то, что Бог освобождает, все то, что мы видим в этой церкви, это не потому что у него нет другого занятия. Это всего лишь привилегий верующему человеку. Потому что ты имеешь Бога, Бог является твоим отцом, и Он берет ответственность за тебя. Он заботится о тебе, это его обязанность, отцовская забота. Потому что Он любит тебя. Он не будет это делать для мира. Мир это его творение, но это не его дети. Но те, которые Христовы, Бог знает их, они знают Бога, они живут для Бога, поэтому Бог исцеляет их, освобождает их, дает им мир, покой и так далее. Но не из-за этого Бог вас образовал. Не именно за этого Бог вас привез сюда. Бог вас привез сюда, чтобы приготовить вас к чему? К небу. Вы здесь? Бог вас привез сюда, в церковь, чтобы подготовить вас к Царству Небесному. Бог вас привез сюда, чтобы вы могли быть часть тех людей, которые наследуют небо. Мы все это поняли развратно. Многие из нас. Мы говорим, я приведу своего мужа, я приведу своего сына, я приведу своего зятя, я приведу того другого. Но не чтобы они были спасены. Но чтобы они просто повторяли молитву покаяния. Не чтобы они были изменены. Но чтобы они просто были исцелены. Но это неправильно. Давайте вернемся назад. И начнем делать все правильно, как это должно быть. Первая причина. И самая главная причина, почему Бог приводит людей в эту церковь, это из-за того, что Он ищет Христовых. Он образует себя Христовых в этом злом мире. Христовых. Кто такие Христовые? 24 стих. Но те, которые Христовые, распяли плоть со страстями и похотями. Это значит, человек, который является Христовым, не живет по водительству своей плоти, или страсти, или похоти. Он живет по Духу Божьему и по Слову Божьему. Давайте, пожалуйста, откроем второе послание Тимофею 2:19. Второе послание Тимофею 2:19. 2:19. Второе Тимофею. Аллилуйя. Второе Тимофею 2:19. Но твердое основание Божье стоит. Твердое основание Божье стоит. Вы здесь? Основание Божье, оно твердое. Если оно стоит, это значит, оно не может поколебаться. Это значит, оно не может быть изменено. Это значит, оно не может быть двигаемо. Это значит, оно то же самое, всегда и всегда. Это значит, это твердое основание. Не может быть изменено кем-то. Это значит, я не имею права сдвинуть это основание. Это значит, ты не имеешь права изменить это основание, потому что оно твердое, и оно стоит. Иисус говорит от Матфея 24:14. Не закройте Первое Тимофею. Сие Евангелие будет проповедано по всему миру, и тогда наступит конец. Заметьте себе первое слово, которое там в этом стихе. Сие Евангелие. Видите, Библия говорит, что это Евангелие. Он знал, что через 2000 лет это Евангелие будет еще проповедовано. Он говорит реформированное Евангелие.
Он говорит, модернизирование Евангелия. Он говорит, специфическое Евангелие. Он говорит, но он говорит, сие. То, что он проповедовал, то, что Павел проповедовал, сие Евангелие. То, что Петр проповедовал, сие Евангелие, которое верили ученики. Вот сие, именно этот Евангелие. Именно оно будет проповедано. Вы понимаете сейчас, что это основание творное. Это основание стоит. И она не может быть изменена никем и ничем. Теперь посмотрите на остальную часть этого стиха. 2 Тимофею 2:19. Но твердое основание Божие стоит, имея печать эту. Познал Господь. Твердое основание стоит. Библия говорит, что оно имеет печать. Что же это за печать? Поэтому я обращаюсь к тем, кто здесь первый раз в эту церковь. Очень важно, чтобы вы знали, где вы стоите. Очень важно, чтобы вы знали, какое ваше положение с Богом. Очень важно, чтобы вы знали и смотрели, какое Евангелие вы уверовали. Очень важно, чтобы вы знали, как ваша вера стоит на сегодняшний день. Имеет печать. Твердое основание Божье, которое стоит, оно плюс его имеет печать. Что же за печать? Бог говорит, познал Господь своих. Познал печать твердого основания Божьего. Я думаю, что там будет написано печать слова твердого основания, это есть слово Божье. Или там будет написано имя Иисус Христос или что-то. Но печать твердого основания есть то познал Господь своих. Теперь слушайте меня сюда, пожалуйста, все. Я прошу вас. На сегодняшний день сможешь ли ты сказать, что Бог тебя знает? Познал. Не просто знает, как его творение, что Он тебя познал. Сможешь ли ты сказать сегодня, что твои отношения с Богом насколько личное, что твое общение с Ним насколько личное, один на один, что я знаю Его, и Он меня знает. Можешь ли ты утвердить это, что Бог тебя знает? Иного не дано. Познал Господь свой. Это есть это обетование. Это есть это печать. Не может быть другое основание, Библия говорит. Основание Божие твердое. Твердое основание Божие стоит. Не может быть по-другому нельзя. Видите, когда я был неверующим, я думал, что я верующий вообще-то, в принципе. Я ходил в церковь, делал все эти ритуалы, которые необходимы были. Я читал Библию, я молился по необходимости. Но я делал свои дела, конечно, одновременно. Так я хотел, так я жил. Но я не понимал, что у Бога есть твердое основание. Я всегда думал, значит, если я умру, Бог соберет все мои хорошие дела, поставит весы с одной стороны. И все мои плохие дела поставит на весы с другой стороны. И я говорю, я не плохой, я не курю, я не пью, я не колюсь. Значит, у меня отъяби, я лучше, чем это было на самом деле. Я был лучше, чем большинство людей, которые я знал. Я говорю, что отъяби у меня будет 50 на 50. Нет, я даже уверен, что у меня будет 60 на 40. Хорошие дела будет больше, все равно. И я думаю, что так Бог выбирает, кто пойдет в ад, кто пойдет в рай. Я не понимал, что у Бога твердое основание, которое стоит. И печать этого основания заключается в том, знает ли он тебя или не знает. Все, basic. You know? Твердо. Знает ли тебя или не знает. Все. Познал ли он тебя или не познал. Все.
середины нету. И нету весов там на небе. Так что, если ты очень огорчаться, сейчас огорчайся, чтобы тебя там не придется огорчаться там. Я благодарю Бога, что я огорчился быстренько, я исправил это дело. А то было бы уже поздно. Твердое основание слова, твердое основание Божье стоит, имеет пища сие. Познал. Ты должен жить свою жизнь так, каждый день. Имея в виду, что я познан Богом. Я живу, угождая Его каждую минуту. И сразу следует фразу. Познал Бог Господь свой и да отступит от неправды. Да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господа. Познал Господь своих. Значит, если ты исповедуешь Его имя, лучше тебя поскорее отступить от правды, от неправды. Да отступит от неправды всякий, исповедующий Господа. Вы понимаете сейчас, почему мы здесь не грешим? И теперь понимаете, почему мы здесь не курим, не пьем, даже по грамму? Вы понимаете, почему мы здесь не изменяем мужа или жену? Почему мы здесь не крадем, не убиваем? Вы понимаете, почему? Потому что у Бога есть твердое основание. Его стандарт один. Это Его стандарт праведности. И только по Его стандарту люди попадают на небо. И понимаете, почему мы так поступаем? Потому что мы приняли решение свое. Любой ценой попасть на небо. Мы приняли решение увидеть Иисуса Христа лицо к лицу. Мы приняли решение наследовать Царство Небесное. Мы приняли решение побеждать в этом мире. Вот поэтому мы живем не по нашему стандарту, но по стандарту Божьему. Слава Богу. Итак, пускай всякий, исповедующий имя Господа, отступит от неправды. Давайте откроем, пожалуйста, Римлянам 8 глава, 8 стих. 8:8. Римлянам 8:8. Поэтому, живущие по плоти, Богу угодить не могут. Я уже это говорил однажды. То многие из нас мы знаем, что написано, что без веры угодить Богу невозможно. Но многие из нас мы не знаем, что не только без веры угодить Богу невозможно. Ты можешь иметь веру, но ты не угодишь Богу, если ты живешь по плоти. Библия говорит, без веры нельзя угодить Богу, но не просто без веры. Жить по плоти нельзя угодить Богу тоже. Вы должны понимать меня. Я знаю, что иногда, у нас бывает какие-то проблемы. Может быть, один день ты загрешил, какой-то день ты загрешил, или допускал какие-то мысли или ошибки. Это не об этом мы говорим. Библия говорит здесь о том, что живущие по плоти. Это систематически, это жить так по плоти. Речь тут не идет о крушении грехов. Но человек, который сознательно живет по плоти, Богу угодить не может. Теперь, почему я все это говорю? Чтобы мы знали, что есть целенаправленные атаки от сатаны, чтобы мы жили по плоти. Потому что Бог знает, дьявол знает, что те, которые Христовы, распяли его плоть. Поэтому не живи по ней. Ты должен ее распинуть. Те, которые Христовы, распяли плоть. Не просто плоть как таково, но со всеми страстями и похотями его. Откройте первое послание Петра. 1 Петра 2:11. 1 Петра 2:11. Слушайте, пожалуйста. 2:11. Возлюбленные,
Это кому обращаются? Нам. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев, отметьте себе это слово пришельцы, и странников, удаляться от плотских похотей. Удаляться от плотских похотей, восстающих на душу. Видите, что эти плохие, плотские похоти, что они делают? Они идут на вас, чтобы вы жили по ним, они восстают на плоти. На душу, извините. Они направлены, они идут на то, чтобы разрушать вас, вашего внутреннего человека. Ты думаешь, что мне хочется, это мне хочется так делать, это мне хочется, это не тебе хочется. Это дьявол тебя толкает, чтобы погубить твою душу. Погубить твою душу. Поэтому вы должны знать, что такое похоть плотские. Они разрушители души человеческой. Понимаете, почему мы не должны жить для плоти сейчас? Многие даже не знают, что я говорю, что я имею в виду. Что те, которые Христовы, я еще раз повторяю, распяли плоть со всеми страстями. Потому что мы знаем, что такое есть душа. Что если мы не распнем плоть со всеми страстями, значит мы будем жить по ней. И если мы будем жить по ней, это значит мы не можем Богу угодить. А если мы не можем Богу угодить, мы не можем наследить Царство Небесное. Поэтому мы распинаем плоть со всеми страстями его. Амин. Теперь, здесь вы даже не знаете, что такое плоть, и страсть его, и похоть его. Откройте вместе со мной Галатам. 9 главу. Там, где мы читали, но просто чуть раньше. С 19 стиха. 5 глава Галатам, с 19 стиха. С 19 стиха по 20 стихи, по 21 стихи, извините. По 21 стихи, 19 стиха. Слушайте внимательно, или читайте со мной. Della плоти известны, они суть. Della плоти известны. Поэтому это не скрыто от вас. Hello? Вы имеете право знать della плоти. Это не что-то таинственное или магическое. Я не знаю, что такое della плоти. Поэтому я так делаю, я не знаю, что это della плоти. Нет, ты будешь знать, когда ты это делаешь. И в случае, если ты не знаешь, вот они известные, Библия говорит. Della плоти известные. Они не скрытые. Они суть. Прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство. Прелюбодеяние. Давайте начнем с этого. Прелюбодеяние — это прелюбовное, это три сочинения слов. Прелюбовное деяние. Это те контакты, которые мы вступаем, не выходя в брачный союз. То есть, когда мужчина или женщина, которые не замужем или не женаты, прелюбодеяние, это и della плоть. За таких вещей люди Царство Божие не наследуют. Блуд — это уже наоборот. Это замужние люди, которые имеют, или может быть один из них имеет муж или жена, и вне брака имеют отношения. Это называется блуд. Не путайте эти слова. Очень часто люди путают, они не знают. Блуд — это когда люди изменяют друг друга. Когда муж изменяет жену, и жена мужа. Нечистота. Нечистота тут много входит. Вы знаете, что такое нечистота? Непотребство. Непотребство — это то, что составляет человека. Принимать что-то или заниматься чем-то без контроля. Он не может себя ограничивать. Он не может... Это обещи, это привычки. Курение, пьянство или
Когда люди кушают слишком много. Когда люди смотрят телевизор слишком много, они потребуются. Ты не можешь спокойно что-то делать ты должен, без этого ты не можешь находиться в доме, если ты не включишь телевизор, допустим. Они потребуются. А то тебя будет плохо. Такие вещи, не потребуются, это то, что нормально, вроде бы они грехи, но ты допустил их в твою жизнь до такой степени, что они уже начинают владеть тобой. Вы понимаете? Есть одна женщина, которая пришла ко мне однажды. Она сказала, вы знаете, я исцелена. Я ходила в церковь 3 месяца или 6 месяцев. Я не могла получить исцеление. Но однажды у меня вдруг такой шло, что выключи телевизор, потому что я не могу находиться дома, только когда я сплю, я не смотрю телевизор. Или когда я на кухне. Особенно эти фильмы и так далее. Я очень верующая, да, я читаю Слово Божие, но если я читаю Библию 5 минут, я смотрю телевизор 5 часов. И она говорит, что я не могла получить исцеление. Я хожу в церковь, все люди свидетельствуют, но я не могу. Но однажды Дух Святой мне говорил, что выключи телевизор на 3 дня. И она выключила на 3 дня. И она говорит, при том, что телевизор. Короче, когда она выключила, Дух Святой начал говорить, имей общение с Богом. Она начала, я даже не помню, кто мне это говорил, но я помню, что эта женщина из нашей церкви. Она начала молиться побольше. Она начала читать побольше, вместо чтобы смотреть по телевизору. И на 3-й день, на 2-й день уже, она была исцелена полностью. Она была такая счастливая, сияющая лицо, депрессия, ушла все ушли. Потому что эти вещи были дороже Иисуса в ее жизни. Это непотребство называется. То же самое есть некоторые люди, которые кушают, как машина. То есть они не могут делать, чтобы они есть 1 день. Или это тоже непотребство. Это я, допустим, если я вам скажу, если я буду есть подряд целую неделю, без поста в 1 день, мне становится плохо. Я болею просто. Но раньше я был такой, я ел тоже каждый день. Но сейчас, если я ем каждый день, я становлюсь глухим в духовном мире. Мне тяжело тогда слышать голос Божий. Мне тяжело слышать, разбираться в духовных вещах. И я больной духовно и физически. Это непотребство. И поэтому каждый верующий должен хотя бы 1 день иметь в неделю, когда он просто удержается от плоти, хотя бы от завтрака, или от обеда, или хотя бы до 6 вечера. Это ничего. Чтобы просто себя развивать духовно в это время. Или 2 раза в неделю. Поэтому в нашей церкви здесь у нас есть понедельник, день поста, когда вся церковь постится. Кто не успевает понедельник, постится четверг. По четвергам или по понедельникам мы постимся. Потому что мы не хотим быть порабощены плоти. Вы здесь? Это все то, что я говорю, есть дела плоти. Они известны, поэтому я вам говорю о них. Они известны. 20 стих. Идолослужение. Идолослужение – это когда мы что-то имеем в нашей жизни, которое занимает место Иисуса. Которое мы имеем в нашей жизни, что-то выше Иисуса. Даже не замечая это. Родители, слушайте сюда. Многие из вас, вы любите ваших детей больше, чем Бога. Я вам докажу, почему это плохо. Многие из вас, вы любите ваших жен больше, чем Бога. Или мужей больше, чем Бога. И Бог это называет идолопоклонство, идолослужение. И обычно мы думаем, что идолопоклонство это когда какая-то голова какой-то, или какой-то статую, или потом, когда ты так делаешь. Нет, это старое понятие. Но очень многие из нас это делают в душе. Мы поклоняемся вещам, кроме Бога. Теперь, что стоит у тебя на первом месте в твоей жизни? Что самое важное для тебя сейчас в жизни? Вот это есть твой идол. Если это Иисус, значит это Он есть твой идол. И это хорошо. Он сотворит нас для этого. Но если это не есть Иисус, то, что у тебя есть, я знаю людей, которые Бог их жизни является не только не Иисус,
но является косметика. Я знаю человека, который не может выйти из своего подъезда без косметики и так далее. Потому что она связана этим. Она уже чуть не поклоняется этому. Это уже плохо. Я знаю люди, которые, если их ребенок заболеет, они бросают и Бога, и церковь и так далее. Потому что это ребенок, они любят больше, чем Бога. Вы знаете, что происходит потом, после этого? Эти же самые дети восстают против них. Я вам сейчас открою какую-то тайну. Причина, почему очень много разногласий и противоречий между детьми и родителями, это потому что родители возлюбили детей больше, чем Бога. Я вам докажу, не спешите. Почему? Это тоже самая причина. Почему есть слишком много конфликтов между муж и женой больше, чем когда-то? Это потому что они любили, они ставили себя на первом месте раньше, чем Иисуса. Мы должны поставить первичное первое. Первичное в нашей жизни должно быть Бог. Вторичное все остальное. Теперь я вам скажу почему. Я уже это объяснил, и я повторяю в эту церковь каждый раз. Мы должны любить Бога больше, чем все. Потому что Бог есть любовь. Это 1 Иоанна 4:8. Если мы любим Бога, Он есть любовь, Он есть источник, запас, Он есть источник. Если мы любим Его, мы подключены вот к этой любви, вот так. И эта любовь идет от Него, простекается к нам и ко всем этим остальным людям. Это как пульт, электричество. Бог есть любовь. Но если мы ставим Бога на второе место, у нас нет источника питания, получается. Ты поставишь своего мужа или своего ребенка. И в это время запас, который у тебя есть, заканчивается. Тогда конфликты. У тебя нет откуда больше питаться. Ты говоришь, я хожу в церковь. Ну что? Читал Библию, ну что? Поставь его на первое место, подключись к ним. Он будет твоим источником. Когда он будет на первом месте, ты любишь его больше всего, он тебе дает любовь больше к твоему ближним, своему ребенку, своему мужу и так далее. Видите, очень многие люди слушают, как я говорю, так, и они неправильно меня понимают часто. Особенно неверующие. Они говорят, это церкви такие, они секты, они учат, чтобы любили их церковь больше, чем семью. Нет, я так не говорю. Я вам не сказал, любите церковь больше, чем семью. А я не говорю, любите меня лучше, чем своего мужа. Это невозможно. Я не говорю, любите меня лучше, чем своих детей. Это невозможно. Поймите меня правильно. Я говорю, любите Бога. Прежде. Не меня, не церковь даже, но Бога. Прежде. Ваши личные отношения один единственный. И научите ваших детей делать то же самое. Тогда у вас вообще не будет никаких проблем. Но будут проблемы, конечно, но они будут разрешаться, как будто их нету. Аллилуйя. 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 Вот где мы остановились. И для служения волшебство. Волшебство, знаете, что такое волшебство, когда люди делают друг друга плохо, да? Вы знаете, волшебство еще есть, помимо того, что эти бабки, экстрасенсы и так далее делают. Волшебство тоже есть. Вы помните, вы знаете, что это волшебство такое, библейское? Это когда, иллюстрация такая, когда тебе становится плохо, потому что кому-то хорошо. Если ты не знаешь, как это называется до сих пор, я тебе дам название. Это называется волшебство. Получается, ты волшебник. Покайся. Кто-то получает повышение в служении в церкви. Или где-то ты говоришь, а ты, он плохой. Он то, он другой, он третий. Ты недоволен. Что у тебя что-то там не имеет. Если ты найдешь себя в такой ситуации любой день, и ты закроешь себя в комнате, покайся, и говоришь, Господь, очисти меня, Господи, очисти меня, Господь, очисти меня. Аминь. Волшебство тоже есть контроль. Желание контролировать других людей. Есть некоторые люди, которые хотят контролировать пастора. То есть, когда кто-то делает что-то, которое
ni tak jak ty понимаешь, ni tak jak ты представлял себе это. Ты начинаешь говорить, он неправильно делает, как будто ты Бог. А ты Бог? Ты не Бог, только Бог будет так говорить, что он неправильно. Ты не Бог. Если ты не пастор, твое дело повиноваться только. И делай твое дело. Дух контроля это есть дух в обществе. Я не начну говорить другому, это как Авесалом или как его. Дух Авесалом или как. Когда ты видишь, что он делает, он плохо делает. Видишь, что он делает, он плохо делает. Давай соберемся, начнем свою группу. А потом там то же самое происходит. Не дай Бог. Аллилуйя. Что там следующее? Вражда. Вроде бы там мелкий какой-то. Вражда. Что такое вражда? Это ненависть. Ну, может быть ненависть, но разногласие. Когда люди держат разногласие с другим человеком. Но Библия говорит, даже вражда, вы здесь? Даже вражда, это есть дела плоти. Что мы делаем с плоти? Те, то Христови. Распяли плоть со всеми страстями и похотями. Распните плоть и вражду в том числе. Sorry. Вы знаете, что такое sorry? Даже sorry тут. Они тут дела плоти. Это не важно, где вы ссоритесь, на работе или на трамвае. Sorry, yes, sorry. Sorry не от Бога. Бог нас не призывает ссориться с нашими врагами. Вы здесь? Он призывает любить наших врагов. Тем более, те, которые не наши враги. Ссориться с ними. Нет. Мы должны еще больше их любить. Аминь. Зависть. Есть дела плоти. Женщины, вы тут? И мужчины тоже. Гнев. Есть дела плоти. Гнев. Есть некоторые не обоснованы так. Они гневаются, они обижаются на каждом шагу. Это дела плоти. Это надо распять плоть и со всеми страстями похотями. Гнев. Распри. Это разногласие такие. Распри это когда конфронтация. Ты только очень конфронтацию устраивать. Разногласие, соблазны, ереси. Ереси это когда люди начинают преподавать Слово Божье не по истине, а начинают объяснять Слово Божье по своему. Это ереси. Слава Богу. Библия говорит, давайте посмотрим окончание того, что Библия здесь говорит, 21 стих. Ненависть. Ненависть это то же самое, как убийство. Почти. Ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так, Царствие Божие не наследуют. Я тут не при том. Ни при чем. Ты тут не при том. Я уже не могу ничем помочь. Все. Я могу возлагать руки на тебя 10 раз до окончания собрания. Но если ты так поступаешь, что мне это уже я уже ничего не могу помочь. Бог там уже говорит, Царствие Божие не наследует. Поступающие так. Даже если ты будешь здесь проставление опять, или в грубой порядке, если ты будешь первым человеком в этой церкви, поступающие так, Царство Божие не наследует. Это от тебя зависит. Твердое основание Божие стоит. Имея печать сие, познал Господь Бог своих. Теперь, слушайте сюда, пожалуйста. Многие из нас верующие, мы уже так не поступаем, мы уже победили эти основные дела, которые я перечислил. Но есть некоторые кое-какие вещи в нашей жизни, которые остаются. Читайте ниже. Давайте прочитаем 26 стих. Хорошо, 24. Но те, которые Христови, распяли плоть со страстями и похотями. Если мы живем духом, то по духу и поступать должны. Не будем тщеславиться, друг друга раздражать, друг другу завидовать. О чем еще речь идет? Тщеславие
не будем счастливиться. Друг друга раздражать, раздражение, друг другу и зависть. Есть некоторые, которые это уже не крадут, уже не курят, уже не пьют, но зависть, тщеславие, такие вещи остались. Это из дела плоти. А Библия говорит, те, которые Христовы, распяли плоть со всеми страстями. Вы хотите, чтобы плоть была распята в вашей жизни? А? Чтобы дела плоти были уничтожены? Видите, твердое основание Божие стоит. И имеет печать. Познал Господь Бог своих. Давайте преклоним нашу голову. Поговорите с Богом об этой проповеди. Те, которые Христовы. Те, которые Христовы. Те, которые Христовы распяли плоть со всеми, не только с некоторыми, но со всеми похотями и страстями. Те, которые Христовы. Те, которые Христовы. О, Господи, освободи нас от этих плотских вещей. Господи, помоги нам распинать эти вещи на кресте. Помоги нам, Господь, освободиться от контроля плотских. Поговорите с Богом. Поговорите с Богом, чтобы Он помог вам. И отрицайте от этих вещей. Назовите эту вещь по имени. Эту похоть по имени, это страсть по имени. И говорит, Господь, я распинаю это на крест. Теперь подождите меня, я вам скажу, как молиться. Молиться освобождения сейчас. Слушайте все вместе сюда. На основании, вы можете это написать себе, а ваше освобождение, я вам дам ключ к освобождению от всякой похоти и страсти. Сейчас. На основании Слова Божьего, которое написано в Римлянам, 6 глава, Римлянам 6, 6 стих и 11 стих. На основании этих двух местописаний, и еще один, который я вам дам, вы можете полностью жить независимо от плоти и от похоти, от страсти плотские. 6 стих, давайте посмотрим. Зная то, что ведь и наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Вы слушаете сюда? Зная то, что ведь наш человек распят с ним. Что такое ветхий человек старый, как мы жили раньше? Похоть и страсть. Теперь, чтобы освободиться от них, это стих говорит, заметьте себе, какое там первое слово. 6 стих, зная. Если ты не будешь знать, что твой ветхий человек распят, со Христом ты никогда не будешь свободен. Поэтому первый ключ свободы, зная, что твою страсть, твою плоть распята с ним. Ветхий человек, все старое, что у тебя было раньше, миру, вид сейчас себя, возьми это все. Вид и распини это на крест. Я помню, когда у меня были какие-то проблемы морального плана, до того, когда я еще был студентом, Бог мне открыл это местописание. Я говорю, ты знаешь, что ты распят? Я говорю, да, я знаю, но это было сознание, в голове. А он говорит, то, что тебе надо делать. Каждый раз, когда любой похоть или любой страсть подходит к тебе, возьми этот страсть по имени. Дух зависти, дух прелюбодеяния. Я тебе беру сейчас, я распинаю тебе Христу, вот твое место, ты там принадлежишь. Возьмите его конкретно, гвоздите его там, и пускай он лежит там. Зная. И каждый раз, когда он тебя подходит, зная, возбуждай знание. Это в себе. Я помню, что я уже тебя распинул. Зная. Помню, что ты уже распят там. Без проблем. Тогда вам не приходится бороться каждый день с той же самой грехом. Каждый день. Почему? Потому что вы знаете, что он там. 2 стих там, 11 стих. Так, и вы посчитайте себя
мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисуса, Господа нашего. После того, как вы уже распяли плоть и этот грех, посчитайте себя мертвым. Что это значит? Посчитайте. Слушайте сюда. Ты должен посчитать. Это значит считать себе мертвым уже. Ты должен посчитать себя. Слушайте сюда. Я хочу это донести до вас, Дух Святой, помоги мне. Посчитай. Всякий раз, когда плоть, какая-то страх, или какой-то гнев, или что-нибудь вообще подходит к тебе, знай, вид это на кресте, что она распята там, и знай, что а ты, я уже умер. Я уже не реагирую на это. Посчитайте себя мертвым. Мертвый человек не реагирует даже на удара. Мертвый человек не реагирует на страх, на раздражение или на похоть. Он мертв. Посчитайте себя мертвым. Я мертв. Я уже мертв. Я вам покажу еще третий ключ к свободе, который Бог мне показал совсем недавно. Я это знал давно, это стих, но это стало откровением для меня не совсем недавно. И она мне очень много помогла. Евреям 2:9. Евреям 2:9. Это я сказал 2:9, да? Это 1:9, извините. Евреям 1:9. Речь идет об Иисусе. Ты возлюбил правду и возненавидел беззаконие. Поэтому помазал тебя Божий, Бог твой, елеем радости, более соучастников твоих. Теперь Библия говорит, Иисус возлюбил правду. Вы любите Бога, правда? Но вы не только должны любить все подряд. У меня была такая ошибка раньше. Я любил все подряд. Всех подряд. О, аллилуйя. Я сам не делаю грех, но я люблю всех. Это неправда. Ты должен любить людей, но любить правду. И возненавидеть. Возненавидеть грех. Любой грех. Как только что грех восстает против тебя, пускай восстанет в тебе ненависть к этому греху. Не к этому человеку, который грешит, но ненависть к этому греху. Иисус был таким. Он возлюбил правду. И именно ненавидит. Видите, я раньше боялся это слово ненавидеть. Я это любил все. Но это не библейский. Мы должны возненавидеть грех. Возненавидеть это грех в вашей жизни. Вот, когда вы возненавидите этот грех, вы будете свободны от него. Как только что вы возненавидите его, вы свободны сразу. Потому что вы не позволите его прикасаться к вам. Возненавидите его, и в это время возлюбите Бога. И я вам скажу, это не просто даст вам освобождение от плоти и похоти его, но это еще вам что-то даст. Вам даст помазание первой величины. Посмотрите этот стих. Он говорит, ты возлюбил правду и возненавидел беззаконие. Поэтому помазал тебя Бог. Божий твой. Божий Бог твой, елеем радости, были соучастников твоих. Потому что он возлюбил правду и возненавидел грех. Бог его еще и помазал. И понимаете, почему он не сделал никакой грех? И понимаете, почему у него было помазание больше, чем всех? Он возлюбил Бога и возненавидел грех. Давайте преклоним нашу голову. Говорите с Господом именно на этих трех основаниях, на этих трех ключей. Первый ключ, зная, что ваш вечный человек распят с ним. Знай это. Возьми эту похоть, возьми этот плоть и распни прямо сейчас. На кресте. Вот это его место. Это его место. Зная это, ты должен это знать. Зная это. Если у тебя любовь к деньгам, возьми эту любовь к деньгам, эту похоть, распни сейчас. Зная это. Закрываем наши глаза все и молимся о себе. Преклоните вашу голову, помолитесь о себе сейчас. Зная, что наш вечный человек распят с ним. Распните. Это грех, похоть. Распните его. Второй шаг. Посчитайте себя мертвыми для греха. Вы мертвы для греха.
Поэтому вы не реагируете. Мертвый человек не реагирует на такие вещи. Те, которые Христовы, распяли плоть со всеми страстями и похотями. Те, которые Христовы, распяли плоть со всеми страстями. О, Господь, помоги нам распинуть плоть. Помоги нам, Господь, страсти распинать на кресте. Возлюбите правду и возненавидите беззаконие. Возлюбите правду и возненавидите беззаконие. Примите решение в вашем сердце возненавидеть грех и возлюбить Бога. Мы благодарим Тебя, Отец. Дух Святой, я Тебя славлю и даю Тебе благодарение, что Ты освобождаешь Твоего народа во имя Иисуса. Властью именем Иисуса. Я разбиваю всякие греховные оковы во имя Иисуса в жизни детей Божьих. Провозглашаю полнейшую свободу. Полную свободу для каждого. С этого момента, с этого времени. Во имя Иисуса Христа. Будьте свободны. Будьте свободны. Во имя Иисуса. Аминь. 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 Давайте вот аплодисменты Иисусу. Аминь. Аллилуйя. Yes. Слава Богу. Аминь. Теперь я повторяюсь и возвращаюсь к первому местописанию, откуда я начал эту проповедь. Твердое основание Божье стоит, что познал Господь своих. Я не знаю, как вы жили до сих пор. Я не знаю, сколько вы себя называли верующими. Я не знаю, когда вы были крещены, в детстве или взрослых. Но познал Господь своих. Вы здесь, в этом зале сегодня. И вы знаете, что вы грешник. Вы в этом зале сегодня. И вы знаете, что у вас еще не все улажено с Богом. Вы это знаете внутри. Вы знаете, что вы еще не познали Бога, как мы Его познали. Вы знаете, что вы не можете молиться. Вы знаете, что вы грешник по-настоящему. Возможно, вы здесь вообще-то первый раз в этом зале. Иисус зовет вас к покаянию. Он хочет вам дать новую жизнь с этого момента. Дорогие, слушайте. Есть некоторые люди здесь, слушайте, первый раз, вы здесь первый раз, и вы думаете, даже некоторые уже здесь некоторый раз, и вы боитесь прийти к Богу. Боитесь принять покаяние. Вы знаете почему? Потому что вы боитесь оставить тот образ жизни. Боитесь оставить тот образ жизни. Бог говорит, у него лучшая жизнь для вас. Лучшая жизнь для вас. Лучшая жизнь для вас. Отдайте ему всю вашу жизнь. И он будет вести вас. Это все, кто здесь в этом зале первый раз сегодня. Может быть, не первый раз, но вы знаете, что вы нуждаетесь в спасении. Вы нуждаетесь в том, чтобы Иисус простил вам ваши грехи. Все такие люди, я буду молиться за вас сегодня. И я прошу вас во имя Иисуса, станьте там, где вы стоите. Станьте на ваши ногах, если вы здесь в этой церкви первый раз. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. И вы хотите принять Иисуса. Именно вы хотите принять Иисуса своим Господом и Спасителем. Вы хотите покаяться в ваших грехах. Вы хотите покаяться в ваших грехах. Чтобы Бог вам простил все ваши грехи. Чтобы все стало новое. Я прошу вас, выйдите сюда, пожалуйста, на сцену. Все, я буду молиться за вас. Пожалуйста, аплодисменты в зале за них. Аплодисменты Иисусу за них. Выйдите сюда. Стоящие, все, кто стоит, выйдите сюда. Все, кто стоит там сзади, идите сюда, пожалуйста, я буду молиться за вас. Все, кто стоящие, все, выйдите сюда. Эй, выйдите сюда, все, кто стоят. Я буду молиться за вас. Выйдите сюда, Иисус зовет вас. Иисус зовет вас. Иисус зовет вас. Останьтесь
сидеть, останьте сидеть. Все остальные останьте на ваши места сидеть, пожалуйста. Остальные останьте на ваши места сидеть, пожалуйста. Только те, которые хотят встретиться с Иисусом. Только те, кто хочет встретиться с Иисусом. Пожалуйста, ближе сюда. Те, кто хочет встретиться с Иисусом. Ради вас видеть. Те, кто хочет встретиться с Иисусом. Вы хотите, чтобы Бог дал вам новую жизнь с этого момента. Чтобы все стало новое. Чтобы все старое прошло. И чтобы все стало новое. Я прошу вас, все, кто вышли сюда сейчас. Я не знаю, как вы жили. Я не знаю вашу жизнь. Но один я знаю. Одно я знаю. Что мы все грешники. Я знаю, что мы все грешники. И вы это тоже знаете. Что вы загрешили. Вы загрешили за вашу жизнь. Вы это знаете. Иисус уже вам простит. Он уже вам дать новую жизнь. Только кровь Иисуса, которая была пролита на кресте 2000 лет тому назад. О, Иисус, Он замучился за вас. Его руки гвоздили ради вас, дорогие. Это кровь, которая текла с его головы, была пролита ради тебя, дорогой. Что ты сделаешь с Иисусом сегодня? Вы можете бесплатно, без никакой оплаты, просто открыть свое сердце перед Богом. Давайте закроем наши глаза. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову. Преклоньте вашу голову. Расскажите Иисусу все, в чем вы загрешили против Него. И попросите у Него прощения. Скажите Ему, пускай Он простит вам ваши грехи. Скажите Ему: Господи, прости мне все мои грехи. Я каюсь в каждом грехе. Если вы помните, исповедуйте Ему. Не мне, я не могу спасать грехи человека. Я не могу простить грехи. Я тоже такой, как вы. Но Бог может спасти вас. Бог может простить вам. Бог может простить вам ваши грехи. Бог может спасти вас. Поговорите с Ним своими словами. Расскажите Ему каждый, кто вы вспомните своими словами. Пускай Он Пускай Иисус прикасается к вам и обновляет вашу душу. Дайте Ему слово сегодня, что с этого дня, со сегодняшнего дня, вы будете жить только для Него. Поговорите с Ним. Скажите Ему, что я каюсь, что я так пренебрегал тебя всю жизнь. Что я так жил без тебя всю жизнь. Но с этого дня, воскресенье, с этого дня, буду жить свою жизнь для Тебя. Буду жить свою жизнь для Тебя, Господь. Буду жить свою жизнь для Тебя. Буду жить свою жизнь.